Доброго времени суток всем. 24 июля. Прохладный московский июльский вечер. Отправимся с вами снова в парк Горького. Видите, это подсвечено здание Генштаба Министерства обороны. Напротив него парк Горького. Оттуда доносится музыка. Это гуляют выпускники. Там сегодня проходят балы выпускников, которые должны были состояться в июне, но из-за карантина были перенесены на конец июля. Концерт попасть, оказывается, это гуляют выпускники, и полиция, целый автобус, тут все по периметру вообще охраняют, все там нереально пробиться, такая охрана, как будто, не знаю, как что, все оцепили весь парк Горького. Еще и военные подъехали, тут столько вообще военных, столько полиции, все оцеплено, Росгвардия даже, о, медслужбы, тут вообще. В общем, защищают, как могут, выпускников. Вон с собаками там даже есть. Площадка здесь, кто хочет, танцует. А это уже не скучный сад, продолжение парка Горького. Так как на концерт попасть не удалось, та часть парка Горького вся оцеплена по периметру полиции и Росгвардии. Мы отправились в нескучный сад. Здесь на открытом воздухе люди танцуют. Они договариваются в группе в соцсетях. Группа называется Open Air. И приезжают сюда и здесь танцуют. В основном танцуют бальные танцы, как профессионалы, так и любители. А также любой желающий может к ним присоединиться. Почему бы и нет? Ведь, как известно, танцы – это самый лучший антидепрессант. Танцы и любое движение. Как говорится, в любой непонятной ситуации танцуй. Bottom of the stuff.
got questions we should not ask, but how would you feel? If I told you I loved you, it's just something that I want to do. Taking my time, spending my life, falling deeper in love with you. Tell me that you love me too. In the summer, as the lilacs bloom. Бальными танцами, вот они здесь собираются и танцуют. Love flows deeper than a river, every moment that I spend with you. We were sat upon our best friend's roof, I had both of my arms round you, watching the sunrise replace the moon. How would you feel if I told you I loved you? It's just something that I want to do.
виноват.